Еще раз забыл вас поприветствовать. Спасибо вам большое за то, что вы все остались, потому что день для вас был непростой. Не а, и я искренне благодарен, что вы остались до конца. Вот. А, в городском заводе, вот. как я уже говорил, мы производим опрыскиватели самохладные уже вот на протяжении 30 лет. А, они самые первые самоходные опрыскиватели еще начали появляться в Англии, а, начиная с Опрыскатель начали производиться в Великобритании Еще в э, далекие 60-е годы Прошлого века вот, И англичане успели накопить огромный опыт То есть э, английский Опрыскатель предлагает те опции как, ну, э, Скажем так Те э, опции которые, ну, У англичан стандарте, Допустим э, У других производителей предлагаются в качестве опции О которых я немножко попозже расскажу э, Значит, э, в вашему вниманию представлена машина AR 3500 первая такая машина была завезена в Украину еще в апреле 2012 года до сих пор работает, слава богу, спасибо нашим дилерам за обслуживание значит баки модели поставляются от 3000 литров до 6000 литров штанги от 24 до 36 метров ну и коротко о машине если вы увидите эту машину, то машина реально сконструирована спроектирована как обычно. А, впереди вы видите а, вынесенная кабина, которая, которая дает оператору полноценный обзор на 360 градусов. Вот, то есть, если мы а, говорим о прицепных мас опрыскивателя на других моделях, то иногда там бывают какие-то препятствия в виде штанги либо двигателя, а здесь мы говорим о самом важном, о безопасности во время движения. Вот. И это присутствует. Вот. Далее, ввиду того, что эта машина была спроектирована, спроектирована именно как опрыскиватель, то есть у нее отличное распределение веса на каждую из осей. Вот. И, да, говорит, если говорить о кабине, то кабина специально сконцентрировано для э, опрыскивателей. То есть там присутствует и угольная фильтрация, и герметичность, э, э, климат-контроль, Сиденье на воздушной подушке, а также сиденье для помощника, подстраиваемая влево колонка, а также все абсолютно все функции опрыскивания, начиная от все данные собираются в одном терминале, то есть оператор не отвлекается на несколько терминалов одновременно. О, э, шасси, шасси подвешено на четырех подушках, которые активно э, регулируются. И в зависимости от нагрузки на каждую, она, изменяется высота подушки. Ширина э, колеи меняется механически. На данной модели, э, которая здесь представлена, от ну, 250 до 280. Вот, а, а далее мы предлагаем опции. Вот, начинаем от э, 1,80 метра, ну и вплоть до... насколько фантазии хватит. из стекловолокла то есть какое преимущество перед пластиковыми баковыми а, у стекловолокла а, при нагревании и остывании а, амплитуда движения а, 0,4% у пластика а, 4% это ну, по стандартам а, к чему это ведет износ такого а, то есть такой бак он очень долговечный практически на всю жизнь то есть вряд ли он Вряд ли машина его переживет. Вот. А, когда пластиковые баки а, приходится менять со временем. Вот. Плюс а, такие баки очень ремонтопригодны. Вот, можно а, отремонтировать в хозяйстве. Когда пластиковые баки а, в случае механического повреждения чаще всего приходится заменять. По сторонкам немножко. Значит, в а, наших обрысковцах есть такая система, система рециркуляции рабочего авиатора. Вот на практике дает гомогенность рабочий, рабочего раствора, также обрыскатель легче промыть и при начале опрыскивания, опрыскивание начинается по всей длине штанги, что препятствует образованию пропусков, огрехов. Опрыскатель комплектуется что в качестве опции, мы предлагаем по контроль. Здесь на данной модели посекционный контроль. Контроль опрыскания осуществляется плегматикой. То есть моментальное включение по всей длине, ну, моментальное. компании Алтек вот это фарменно-поршневой да. насос угу. высокого давления до 20 атмосфер вот.